Нужно обязательно договариваться, приходить к какому-то общему знаменателю и заканчивать эти все события, потому что ни наши родные, ни наши близкие не заслуживают того, чтобы погибали люди. Хочу обратиться к моему земляку, президенту Украины, с тем, чтобы спросить у него, почему военнопленные Украины, которые выполняли приказы своих командиров, до сих пор находятся в плену уже больше 2 лет. И неужели мы не заслуживаем того, чтобы нас обменяли на таких же самых солдат, которые тоже выполняют свой долг?